Всем здравствуйте! Меня зовут Татьяна, и я рада приветствовать всех, кто заглянул сегодня ко мне в гости. Сегодня видео о готовой работе. В понедельник в своем вязальном влоге я вам рассказала, что мне удалось завершить работу над своим большим процессом. Я связала джемпер из мохера с шелком, но сохранила интригу, сказав, что покажу вам изделие на себе. Кто видел шотс, я выпустила шотс, показав, как это изделие смотрится на мне. Ну а сегодня более подробно покажу и расскажу об этом изделии. А еще посмотрите, на заднем фоне у меня сегодня стоят орхидеи. У меня сейчас пора цветения этих замечательных комнатных растений. Когда-то я очень увлеклась. Сначала у меня было очень много фиалок. Сейчас все фиалки у меня переехали на работу, а дома у меня много орхидей. И всегда осенью они меня радуют, выпуская стрелы, и цветут. Конечно, все они цветут по-разному. Какие-то быстро отцветают, какие-то очень долго цветут. Вот у этой орхидеи, например, на одной стреле 4 стрелы, представляете? Но я их холю, лелею, подкармливаю. Они очень красивые и радуют меня своей вот этой красотой. Пусть сегодня видео они тоже нас радуют. А мы возвращаемся к джемперу. Вот этот красивый джемпер. Я специально сегодня подклад сделала черный на черный топ, чтобы было лучше заметно вот эту красивую круглую кокетку. Вообще, на самом деле, конечно, круглые кокетки, джемперы с круглыми кокетками я вяжу уже давно и не в первый раз, но вот джемпер из мохера с круглой кокеткой я связала впервые. Вообще, у меня была идея совершенно на другой узор. И вот этот мохер, этот цвет и узор, который я выбрала, мне казалось, что вот сюда прям очень-очень подходит. Но не случилось, потому что схема была неправильная. Переделывать мне не захотелось, и я решила попробовать связать круглую кокетку из мохера. И мне так понравилось то, что получилось. Я давно уже нашла эту кокетку, она мне понравилась. Это крупные листья, как вы видите, вот они, крупные листья. Но они вяжутся не сразу же от горлышка, а чуть-чуть отступив. Здесь должна быть лицевая гладь. И вот в этой лицевой глади как раз нужно сделать необходимое количество прибавок, прежде чем перейти на вязание круглой кокетки. Здесь я сейчас расскажу сначала про пряжу, которую я использовала. Я использовала пряжу мохер. Это мохер Аврора, известный мохер. Если говорить о бобинных мохерах, то одними из самых лучших являются Камелот, Аврора и Астра. И к этому мохеру я добавила 100% шелк. Вот эти две ниточки прекрасно друг друга дополняют. Мне очень нравится сочетать бобинный мохер с шелком, со льном, добавлять туда еще что-то, экспериментировать. Я добавляла и меринос. У меня, например, есть джемпер перламутр, который я вязала в прошлом сезоне. Там и шелк, и лен, и нитка мериноса с люрексом, и мохер Камелот. И он получился просто невероятный. Мне это очень нравится. Вообще я очень полюбила мохер за его свойства. Изделия получаются тонкими, изящными, очень нарядно выглядят и теплые. Это самое главное. У меня есть юбка шоколадного цвета. Я ее приобрела в прошлом году к Новому году и связала белый джемпер. Клаудия назвала его. Очень интересный. Он у меня с защипами, с пайетками голографическими, которые переливаются.
Это был вот первый такой образ, который я составила. И думаю, ну вот нужно еще что-то связать, чтобы с этой юбкой надевать. Юбка атласная. Подобный материал прекрасно сочетается именно с изделиями из мохера. Цвет шоколад и цвет коралл, они, ну, просто... Это клубника в шоколаде. В общем, образ клубника в шоколаде получился. И сочетая вот эти две пряжи, ну, просто великолепно. Почему? Шелк придает блеск полотну. Есть здесь блеск. На камеру, может быть, конечно, не видно. Далее придает струящность полотну. Ниточка шелк у меня тонкая, 1660 метров на 100 граммов. Я добавила 2 нити. Также, если бы у меня был шелк 3000 метров, или, ну, в основном 3000 бывает чаще всего, 1500, я вот что-то не знаю. Если есть 1500, все равно бы я добавила 2 нитки. И вот эти 2 нити шелка с мохером, ну вот просто прекрасно дополнили друг друга. Само полотно тонкое, то, что свойственно мохеру. Я для себя выбрала сюда подклад телесного цвета, то есть у меня топ телесного цвета, я именно так надеваю, ну, потому что как бы черный, если я надену, и шоколадная юбка, низ шоколад, это не очень хорошо. Либо надо было, допустим, шоколадного цвета, но я решила, что все-таки не надо вот этого контраста, пусть будет вот именно отдельно, чтобы вот был этот цвет и низ шоколадного цвета. Кстати, очень популярный цвет шоколада. Он пришел к нам как раз в начале прошлого сезона и остается на пике популярности. Мне тоже этот цвет очень понравился, хотя я вообще как бы коричневые не очень люблю оттенки, но именно вот сочетание кораллового с таким цветом капучино, цвет такого красивого шоколада, золотого шоколада, мне очень нравится. У меня уже, кстати, да, не первый такой образ. Вес изделия у меня получился 125 граммов. Всего лишь навсего. 125 граммов. Я очень люблю изделия легкие. Ну и, конечно, в мохере это всегда возможно. Кроме этого, да, я вот вам сказала, какую я использовала. И я принесла еще сюда несколько видов бобинного мохера, которые у меня есть. И что хочу сказать. Одними из лучших артикулов бобинного мохера является камелот, аврора и астра. У них состав, в принципе, у всех практически одинаковый. 67% суперкид мохер, 30% ПА и 3% меринос. 1000 метров на 100 граммов. Вот это у меня аврора с шелком. Здесь 75% шелк и 25%, 75% мохер и 25% шелк. Это аврора от Филком, потому что есть аврора от Илария, по-моему, фабрики. Вот Астра от Иджея. Ну, то есть, как бы фабрики-то тоже разные. А камелот от Линея Пью. Вот эти камелоты, эти мохеры, они являются одними из самых лучших. И можно добавлять как шелк, тонкую нитку шелка, тонкую нитку льна. Можно добавлять хлопок, типа как пима, какой-то тоненький, хороший, качественный хлопок. Можно добавлять тонкую нитку мериноса. То есть здесь можно играть, смотреть. Вот недавно я связала джемпер с ромбами желтый. У меня там тоже микс. Мохер, хлопок пима и кашемир с шелком пряжа. Вообще замечательный, просто замечательный джемпер. Я его тоже надеваю, ношу с превеликим удовольствием. Если говорить о моточном мохере, то, конечно, можно тоже найти. Моточного мохера много. У меня лично только вот такой моточный мохер.
когда я начала знакомиться, я купила несколько артикулов, и как бы тогда, когда я начинала покупать, одним, так скажем, из самых популярных был мохер от Lanagata, Silk Mohair. Здесь 75% супер кид мохер и 25% шелк. Это тоже такой же от Lanagata, но здесь есть ниточка люрекса. Здесь 78% супер кид мохер, 14% шелк, 4 нейлон, 4 полиэстер. Я покупала, ну, несколько у меня. Вот этот я на палантин покупала. У меня есть в планах связать палантин именно из этого мохера. Этот я дочке покупала, но сейчас как-то ей розовый не нравится. Но пусть лежит, это все всегда найдет свое применение рано или поздно. То есть пряжу можно использовать абсолютно любую. Но опять же, смотрите, нужно учитывать, если мы вяжем из мохера изделия, мохер это легкая пряжа, тонкая, легкая пряжа. Мы ее вяжем на более крупных инструментах, поэтому, когда мы рассчитываем, соответственно, количество петель нужно чуть меньше, чем на изделие, если бы мы вязали из какой-то плотной пряжи. Из мериносовой, например, да, или из какой-то смесовки, или из какой-то моточной пряжи. Это я говорю о том, что связать подобное изделие можно из абсолютно любой пряжи. Из абсолютно любой пряжи. И, конечно же, вот эта ажурная кокетка, она будет смотреться по-разному из разной пряжи. На это изделие у меня подготовлен платный мастер-класс. Упор я сделала именно на видео. У меня очень подробное видео со всеми этапами, с моими показами, расчетами. Здесь у меня, опять же, если вы видите, росток у меня вывязан, но здесь росток не классический и не азиатский. Здесь росток у меня вывязан другой. Я как раз рассказываю, какой и почему я так вяжу. Это опять же путем проб и ошибок. А пока не попробуешь, да, сколько я изделий связала и с круглыми кокетками, пока не поняла, что как мне нужно связать, чтобы сидело именно на моей фигуре очень хорошо. Рукав здесь прямой. Внизу у меня манжета и обработка горловины, обработка низа изделия айкордом, спицами. И я недавно выпустила подробный мастер-класс, показываем. У меня была просьба неоднократная от моей подписчицы показать, как я выполняю обработку. Я считаю, что на тонких вот таких изделиях, как мохер, шелк, обработка айкордом, она просто одна из самых лучших. Значит, подробный мастер-класс, очень подробный, со всеми этапами. И будет также файл, PDF-файл с моими какими-то примечаниями, с узором, с техническим рисунком. И еще раз напомню, что мои мастер-классы не привязаны к плотности вязания, хотя я ее указываю для тех, кому это необходимо. Но я не привязываю свои мастер-классы ни к пряже, ни к плотности вязания. Все индивидуально, и, конечно же, каждый из вас сможет рассчитать для себя то количество петель, которое необходимо, опираясь на те мерки, которые я даю, и на какие-то мои рекомендации. И если у вас есть желание, то, пожалуйста, пишите мне на электронную почту. Ссылочку, как всегда, я оставляю в описании к видео. Справа под видео нажимаете «Еще», и вы увидите описание к видео. Стоимость мастер-класса 600 рублей, если вы приобретаете от меня. И можно также приобрести на платформе Boosty. Соответственно, цена на платформе Boosty будет на 100 рублей дороже. Итак, я вам показала свое изделие. Мне оно очень нравится. Я ходила в нем
на работу. И хочу вам сказать, что да, оценили мою работу, что мне нравится. Посмотрите, как, да, вообще вот просто идеально смотрится это изделие. Вот просто шикарно. Я сказала, что я мега довольна. Да, я мега довольна. И собой, и этим изделием, и то, что у меня теперь появился еще один красивый нарядный джемпер. Вот когда говорят про изделия и в пир, и в мир. И в пир, и в мир. Благодарю всех вас за внимание. Желаю вам новых творческих проектов, интересных проектов, желанной пряжи. Пусть у вас все удается, получается. Но я с вами прощаюсь совсем ненадолго. До новых встреч. Пока-пока.